and then back into the system. And then I have the capacitor bank here in order to help regulate that. Сколько вы говорили? Сотни тысяч? 10 тысяч или 15, я сейчас не помню. Это мне специально делали на заказ. Мне это бесплатно сделали. В большинстве стран есть такие отделы, где делают опытные образцы. Если вы занимаетесь исследовательской или изобретательской деятельностью, и вам нужно что-то, чего нет в каталогах, они сделают это специально для вас. Здесь как раз тот случай. Затем идем к передатчику. Это часть, где изолируется электромагнитное поле. This is the broadcast end of it, or the part that sets the electromagnetic field into oscillation. Как вы это делаете? При помощи радиоволн? Если вы посылаете вибрацию чему-то через сердечник, подобно этому, магнитное поле увеличивается, а затем уменьшается. Делает это постоянно, и это разгоняет электроны, когда вы включаете и выключаете магнитное поле. Мы имеем перескакивание в электромагнитных компонентах. Как только вы добьетесь этого перескакивания, вы получаете то, что хотели. То есть в этом весь фокус? Да. Как только вы добились перескакивания, вам надо где-то собирать энергию. И то, что вы видите дальше, предназначено для сбора и хранения энергии. Что это? Пара конденсаторов? Нет. Это конденсаторы на 8000 вольт. Они были сделаны под заказ? Нет. А вот это желтенькое, что такое? Желтенькое? Это прибор двойного назначения. Я здесь обычно заряжаю батарею. Перед тем, как попасть в трансформатор, энергия проходит через этот прибор и через это, что создает магнитное поле. Это не соединяется с этим. Это генерирует электричество. И здесь можно заряжать батареи. Здорово. Это отличная система. Сколько энергии эта система может вырабатывать? Конкретно это? Какой выход? 16 киловатт. Очень много энергии. Можно получить и больше. Я снижаю ее количество на начальных стадиях. То есть система сама себя заряжает и производит энергию. Как только она запущена, то циркулирует постоянно. Это только промежуточная модель. Есть модель больше и более коммерческого типа. Это помещается в чемодан и дает, насколько я помню, 27 киловатт, другая 50 киловатт. Что вы планируете с ними делать? Продавать? Показывать людям? Планы? Публиковать свои разработки. Я ничего не скрываю. I put in the book a little article I gave you. I think it was 27 kVA. It's it's about half the size of this. So this is capable of probably around 50 kVA. Now, is this something that you give away as far as selling plans to people or showing people how? Well, the plans for some of these things are in the publications. So this is not any great secret. This is out there. No, it's looking people in the face. Это более коммерческая модель. Я точно не знаю, сколько она дает на выходе, но некоторые компоненты лимитированы на 35 тысяч вольт и, вероятно, примерно до 200 ампер. Это огромное количество электричества. Вы видите, что эта модель имеет те же компоненты, что и другие, просто некоторые части увеличены в размерах. So you can see that it has the same components that the other device has. They're just scaled up somewhat. Have you used this one
I've had it. I've started it, and I know that I've tested it, but I haven't ran this particular one for any extended period of time, except to just start it. Вы уже использовали эту модель? Я изучал и тестировал ее, но не запускал ее на какой-то значительный период времени. Просто пробовал запустить, чтобы посмотреть, как работают компоненты. Поскольку я делал схематику и передавал другим людям, и они пользовались ей. Как собрать прибор самому? Я собираюсь показать, как сделать простой вариант. Большинство из того, что я демонстрирую, это то, что сами люди хотят увидеть. Не потому, что мне это самому надо. Итак, это устройство, которое я развернул вниз головой, имеет ограничитель вольтов. Выходим отсюда. И здесь сердечник L1 на входе. Здесь должен быть плюс, здесь минус. И идет вот так. И возвращается обратно вот таким образом. У нас высоковольтный прибор и сердечник L1. И все работает отлично. И в этой точке мы имеем 35 тысяч оборотов в секунду. Метод, которого я здесь учу, вы не обязаны знать об оборотах, что длина проводов, они иррелевантны. The fact that the length of the wires that go on this coil here are basically irrelevant because it's being pumped by the high voltage device here, and that's going to set the frequency. The length of the wires is not going to have anything to do with it. So you don't have to know how to tune it to do this. Второе. Okay, the next thing is that we're going to have an L2 coil here, and it's going to have a здесь минус, здесь плюс. Электрическая энергия всегда течет от высокой концентрации к низкой. Но в этом случае происходит следующее. У каждого сердечника есть конденсатор и индуктивные характеристики. Поэтому он увеличивается. Он увеличивающийся. К примеру, здесь, скажем, 3000 вольт и 10 оборотов здесь. Итак, это вольты, здесь 10 оборотов. Делим на 10, 3000, и получаем 300 вольт за один оборот. Вот здесь, на L2, каждый оборот равен 300 вольтам. Если у вас 30 оборотов, у вас будет 300 по 30. 300 times 30, which would be, let's say, 300 times 30. Okay, and that's going to be Посмотрим. 300 раз по 30. 0, 0, 0, 0, 9. У вас будет 9000 вольт на сердечнике L2. В зависимости от количества оборотов, от частоты, и то, что мы делаем, усиливает до 35 тысяч оборотов в секунду на первом сердечнике. Мы также усиливаем на втором сердечнике, повторяя то же самое. Это внутреннее распределение умножителя на проводе и на первом сердечнике. Итак, в этой точке мы имеем 9000 вольт на выходе и делаем разрядник для искры и заземления. Здесь место, где искра
уходит через заземление. И это ограничивает уровень воздуха, чтобы устройство стабилизировалось. Теперь идем прямо отсюда к трансформатору. И изоляционный трансформатор, это очень важно сделать на данном этапе, поскольку имеем частоту, которую изоляционный трансформатор не может использовать. Вам нужно корректировать частоту. Чтобы корректировать частоту, вы помещаете резистор через два полюса вот здесь. Чтобы рассчитать, какие зарядные устройства, конденсаторы, резисторы и другие вещи лучше для этого использовать, следует обратиться к материалам сайта, адрес которого вы видите на экране. Capacitance and resistance and other types of things, which will tell you what approximate frequency you'll end up with. Now, in the case of American Radio Relay League, you're going to be off the end of the chart, and you're going to have to take a little piece of paper and make the grid and extend the chart over about an inch or so and about an inch or so down in order to get, say, 60 cycles or 120 or whatever it is you want. But you can do that real easy. Высоковольтный ограничитель So anyhow, we've got through our 12 volts, and none of the electrons from the 12-volt battery have left the high voltage module. Точно так же, как в трансформаторе здесь, где вы имеете две стороны, отделенные друг от друга. Электричество с этой стороны не проходит сквозь систему, оно проходит сквозь индукцию. Это возбуждает сердечник на другой стороне. И электричество отсюда выходит через заземление. И ваш заряд располагается между заземлением и другим полюсом трансформатора. In between the earth grounding and the other pole of that transformer. And you're going to have to also put some sort of voltage control on this thing here, and that will be a varactor, V-A-R-A-C-T-E-R. And what that is, like on your computer where you have a voltage control thing that keeps the spikes from coming in, it looks like a little capacitor, but it's not. Просто понижает напряжение до определенного уровня, который необходим устройству для работы. Окей. То, что я показываю здесь, вы не обязаны знать. Это работает само по себе. И только одно исправление в частоте, любой сердечник в резисторе или конденсатор, любая комбинация из этого будет давать вам определенную частоту. Есть справочник с таблицами, который вы можете использовать для этого. Now, Radio Shack has a book on electronic tables and such, and you can use the charts in it. Okay. Is this the smaller, simplified Незначительные различия? Нет, различия значительные. Но я сейчас не буду это детально обсуждать. Но это может навести кого-то на мысль, к которым вы сами пришли. Вам не надо здесь вообще задумываться над тем, что делаете.